Главные лайфхаки советских разведчиков, чтобы пройти детектор лжи. Обмануть можно кого угодно, даже если это бездушный прибор. Советские разведчики, как давно всем известно, проверку на детекторе лжи проходили спокойно, при этом не вызывая у сотрудников спецслужб из других стран абсолютно никаких подозрений. И все это потому, что секретные агенты, которые работали на СССР, имели на своем вооружении специальную подготовку, позволявшую им обходить любую, повторимся, любую, даже самую продвинутую технику. В сегодняшнем обзоре мы эти моменты рассмотрим достаточно подробно. Смотрите этот выпуск до конца, и вы научитесь использовать методы советских разведчиков в своих интересах. Вы на канале «Замечательная жизнь». Мы начинаем. Полиграф – медицинский прибор. Доктор юридических наук Виктор Образцов в соавторстве со своей коллегой Сапфо Богомоловой выпустили книгу «Криминалистическая психология. Москва. Год издания 2002». В этой книге подробно описан не только детектор лжи, но и принцип его работы. К слову сказать, этот прибор правильнее называть полиграфом, что переводится с греческого языка как «множественная запись». Этот мегаприбор регистрирует сразу несколько медицинских показателей, таких как частота дыхания и пульса, температура тела, давление, электрическая активность кожи, а также, в некоторых случаях, непроизвольные сокращения отдельных мышц. Все эти показатели с помощью различных датчиков, зафиксированных на теле испытуемого, легко машиной определяются. Принцип действия достаточно прост. Реакции организма непроизвольно выдают моменты, когда человек говорит неправду. В данном случае сбивается дыхание, подскакивает давление, учащается сердцебиение, напрягаются мышцы или возникают различные кожно-гальванические реакции. Оператор полиграфа, основываясь на этих медицинских показателях, может легко и непринужденно раскусить ложь. Прибор был создан в 1921 году сотрудником полиции американского города Беркли Джоном Ларсоном, успешно сочетавшим службу с научными изысканиями в Калифорнийском университете, где он получил степень доктора физиологии. Первые детекторы лжи регистрировали только пульс, кровяное давление и частоту дыхания, а уже впоследствии они были более усовершенствованы с добавлением большего количества показателей, хотя принцип действия остался прежним. Детектор лжи на службе в США. Уже в конце 30-х годов 20 века этим новым прибором заинтересовались многие спецслужбы. Вслед за полицейскими его взяли на вооружение сотрудники всех американских силовых структур: ФБР, ЦРУ, Агентство национальной безопасности, Управление по борьбе с наркотиками, Корпус морской пехоты, Таможенная служба и так далее. А в середине 20 века полиграф уже стали использовать ближайшие союзники США, в первую очередь контрразведчики, которым чрезвычайно важно было выявлять советских шпионов. Впрочем, у детектора лжи есть как сторонники, так и противники. Далеко не во всех странах мира полученные в результате тестирования человека на полиграфе данные могут являться достаточным доказательством для принятия решения о виновности или невиновности в суде. Например, в России следственные органы могут лишь подкрепить свои выводы данными такой проверки, предъявив при этом иные улики и доказательства по делу. Во второй половине 20 века обманывать детектор лжи обучали всех советских разведчиков, ведь США и их союзники, активно использовавшие детектор лжи в своей работе, являлись стратегическими соперниками СССР. Использовался при этом целый комплекс специальных приемов. Провал Рудольфа Абеля. Легендарный разведчик Рудольф Абель, настоящее имя Вильям Фишер, работал в США с 1948 по 1957 годы, собирая сведения о ядерной программе и атомной энергетике этой страны. Был он арестован в Нью-Йорке после того, как радист Рейна Хейханен, псевдоним Вик, выдал Абеля и перебежал на сторону американцев. И хотя сломить подозреваемого в шпионаже контрразведчикам не удалось, он, несмотря на все их старания, так и не признал своей работы в интересах СССР. Но необходимую информацию спецслужбы США все же получили. И помог им в этом своеобразный аналог детектора лжи. Как написали Образцов и Богомолова в книге «Криминалистическая психология», разоблачению разведчика поспособствовала необычная, мало кому известная аппаратура. К телу Рудольфа Абеля подключили несколько датчиков и оставили его одного в комнате с монитором, на котором демонстрировались обыкновенные цветные картинки. Никто Абелю не задавал вообще никаких вопросов, и подозреваемый выдал себя сам. Образцов и Богомолова в своей работе пояснили, что, скорее всего, Абель даже не понял, зачем устроена вся эта комедия. Вначале ему показывали географические изображения Нигерии, Израиля, Японии, СССР. В тот момент, когда разведчик увидел контуры Советского Союза, у него повысилось кровяное давление и участилось дыхание. Затем на экране замелькали картинки американских штатов. Сам того не подозревая, он реагировал, а датчики успешно фиксировали изменения.
После провала Абеля КГБ спешно приняло полиграф на вооружение. Впрочем, некоторые биографы легендарного разведчика сомневаются, что он мог так легко себя выдать. Их мнение основано на том, что американцы за неимением признания в шпионаже просто придумали такое разоблачение. Как известно, 9 февраля 1992 года Рудольф Абель был обменен на шпиона Фредерика Прайера, ранее арестованного в Восточном Берлине избитого американского летчика Фрэнсиса Гэри Пауэрса. А Клинкберг обманул дважды. А вот другой известный советский разведчик, Авраам Маркус Клинкберг, который работал в Израиле с 1948 по 1983 годы, сумел дважды обмануть детектор лжи. О драматичной судьбе этого неординарного человека рассказал журналист Владимир Ханелис в статье «Денег у русских я не брал». Эта статья была опубликована на портале People's 12 февраля 2003 года. Автор при этом сослался на интервью, которое сам Клинкберг дал Второму каналу израильского телевидения. Разведчик в том интервью особо подчеркнул, что действия его продиктованы были исключительно идейными соображениями, и он искренне жалеет о распаде СССР. Авраам Маркус Клинкберг был в первую очередь ученым, очень известным специалистом по микробиологии с мировым именем. После переезда в Израиль он сотрудничал с Давидом Эрнстом Бергманом, основателем секретного научного учреждения, занимавшегося разработками в области бактериологического оружия. В 1983 году, как раз накануне ареста, Клинкберг занимал должность замдиректора Института биологических исследований, город Несс-Циона. Собственно говоря, Авраам Маркус и передавал коллегам из СССР секретные разработки израильских ученых, которые были тесно связаны с различными вирусами и вакцинами от них. В своей статье Владимир Ханелис написал так. С середины 60-х годов Общая служба безопасности, Шабак, стала подозревать Клинкберга в шпионаже. 2 раза он проходил серьезнейшие проверки, в том числе на детекторе лжи, но вышел абсолютно чистым, с улыбкой на лице. Впрочем, в 1983 году израильские контрразведчики взялись за ученого уже основательно, и после многочисленных угроз и допросов микробиолог признался в сотрудничестве с КГБ. Он находился в тюрьме до 1998 года, а потом еще 5 лет, под домашним арестом. Последние годы жизни Клинкберг провел в Париже. Разумеется, нельзя исключать и то, что обмануть детектор лжи Клинкбергу помогли его обширные знания в сфере физиологии человека и биологии. Наверняка он хорошо представлял, как работает полиграф. Все-таки был этот человек блестящим ученым. Профессионалов таким образом он провести и сумел. Методы разведчиков. Лучшее доказательство успеха разведчика – это, конечно же, то, что мы о нем ничего не знаем. А это, в свою очередь, означает, что секретные агенты КГБ и ГРУ СССР успешно обходили этот прибор. Известный практический психолог Денис Букин в своей книге «Развитие памяти по методикам спецслужб. Москва. Год, издание 2014, отметил, что полиграф реально обмануть, если иметь соответствующие знания и подготовку. Детектор лжи несовершенен, поскольку интерпретация физиологических показателей во многом зависит от умения оператора, следящего за показаниями прибора, и личного опыта. Да, опытный разведчик умеет контролировать и частоту сердцебиения, и другие медицинские параметры. Итак, профессионалам известны 4 способа, позволяющие обмануть детектор лжи. Первый способ – фармацевтический. Непосредственно перед тестированием прием психоактивных веществ меняет физиологические показатели испытуемого. Человек настолько успокаивается или наоборот возбуждается, что его организм ложь ничем не выдает. Второй способ – психологический, внутренняя концентрация на какой-то другой интеллектуальной задаче или релаксация, полное расслабление, основанное на учении йоги и других восточных практик, тоже способствует успешному обману. К психологическим методам также относится и рационализация, которую Букин в своей книге описал так: зная цель исследования, человек заранее готовится к проверке. Чтобы не выказать тревогу и волнение на значимых вопросах, он внушает себе рациональное объяснение поступка, который хочет скрыть. Например, передачу секретных данных иностранной разведке он представляет как распространение научной информации, которая уже давно не секретна и должна использоваться в мирных целях. И разведчик уверен, что в его действиях нет ничего особенного, а значит, вопросы на щекотливую тему он воспринимает абсолютно спокойно. Способ номер 3. Поведенческий. Шутки-прибаутки, веселый настрой, постоянные переспрашивания и уточнения вопросов оператора полиграфа и посторонняя болтовня могут слегка запутать даже опытного специалиста. Четвертый способ обмана полиграфа. Механический. Если намеренно вызвать у себя боль, например, сильно надавив пяткой на заранее подложенную в ботинок кнопку, то неприятные ощущения просто перекроют собой все переживания, связанные с произносимой ложью. Теперь и вы с такими знаниями сможете обмануть полиграфа, а это значит, что страхов в жизни становится все меньше.
Подписывайтесь на канал, ставьте лайки и оставляйте комментарии, ну а мы на этом, конечно же, не прощаемся. До скорых встреч. Пока-пока.